Привет! Я хотела вам показать, какой мы поролоновый пол котам постелили. Это такая мозаика из 12 вот таких вот плит поролоновых. Они толщиной 2 сантиметра. Вот, Руфиночка. Шанелька. Вот такая вот толщина. Шанюня. И я на них вчера сама сидела попой, и они отдают тепло очень хорошо. То есть у них даже вот при такой пасмурной погоде никогда не замерзнет ничего. И их можно чаще выпускать теперь, да? Вот. Такие дела. Шанюнчик? Шанчик? Привет передай? Нить? Ну ладно.